Всем привет, с вами Троян. Сегодня воскресенье, 1 мая 2022 года. Информация по аккаунту. Воины фракции 6,91 миллионов кунаев, чемпион 108 место. Башня Фуджина Фатальна, второй круг, 28 этаж. И башня Фуджина обычная, 6 круг. Дошли до 110 боссов. Ну, тут будет там выпадать снаряга синяя. Посмотрим, что выпадет. Хочу поиграть за такую команду. Да, у меня был недавно пост. Мне выпало между этажами змеиной кожи племени Матока на 8 слияние. Вот. Ну, на Шау будет церемониальная трубка, эпик. Ну, смотреть прохождение 200 этажа фаталки. На нем будет шлем его, ну и молот гнева. Понятно, нас истощат, но может получится сделать второй. На Рейдене максимальный снаряд с этой башни на урон. Туз в рукаве лечение, шляпа на истощение. Ну, доводил тоже на урон. Ну и Китан Дня Мертвых. Это блокбрейкер. Хилспера спецприем UVR. Парадный форм династии. Это пробой щита и можно захилиться со второго спецприема. Маска безумия династии сопротивления. Отрицательным эффектом. И для бруталки Китаны. И темная мантия. 7 секунд неуязвимости и возможность уклониться от спецприемов. Таланты покажу в бою. Давайте. Надеюсь, что получится пройти таким отрядом. Одна последняя попытка. И посмотрим, что выпадет. Так, здесь до бруталки. Стойк сокола призрак. И на заряд силы чуть. Да, Райден у нас не истощает. На боссах не действует пассивка. Она не успела выйти, он уже все это завершающий раз начал делать. Перебил. Ничего не даст сделать. Тянет время, короче. Не бруталить, что ли? Нет. Не захотел бруталить. И великолепно. 9 слияние. Надеюсь, что змеиную кожу мы докачаем. Так, что он даст? В начале битвы и при входе противника в бой накладывает неизлечимость на 15 секунд. Классная снаряга против Люкена, бога огня, бога Атхила. Надеюсь, что докачаем. Ну, ночной волк просто своей снарягой будет очень мощный. Ну и да, последний был этаж. Такое было прохождение. На этом все. С вами был Троян. Всем большое спасибо, кто меня смотрел. За поддержку, за лайк, за комментарий. И всем пока.